2018 год – это год веры, год поста, молитвы и поклонения. Man, what a great message by Valentin, huh? Какое хорошее послание было Валентина, да? Wow. Класс. God changes names. That's a good thing. Бог меняет наши имена. Это очень хорошая вещь. My name is Sean. Мое имя Шон. And my middle name is Colby. А мое первое имя, второе имя Коби. And I thought, I was asking my mom, why did you name me Sean Colby? И я спрашиваю свою маму, почему я назван Шон Коби? She said, well, I don't know. Let's look up what Sean means. Это все зависит от того, что означает Шон. So we looked it up, and it meant a little girl. А Шон означает как маленькая девочка. Lovely. Очень любезно так. This is not going the right way. Это так не. Это не так неправильно. And then I said, okay, well, Colby, why did you name me Colby? А почему же ты тогда меня назвала Колби? And you see, in America, there's some cheese called Colby cheese. А потому что в Америке так называется сыр, Колби сыр. This is a true story. И это настоящая история. And so my mom said, well, when I was naming you, и моя мама говорит, ты был так назван. I didn't have a middle name. И тебя. У меня не было для тебя второго имени. And so I just named you after the cheese that was sitting there. И я просто назвала тебя так, как вот этот сыр. So my name means I'm a cheesy little girl. И поэтому мое имя означает сырная девочка. Not good. Не очень хорошо. Thank God he changed. Yeah. Спасибо Богу, что он поменял мое имя. I don't know what you're clapping for. Я не знаю, почему вы хлопаете. But I'm not a cheesy little girl. Но я теперь же не сырная девочка. I'm a man of God. Я муж Божий. Amen. Hey, aren't you glad God changes our name? Давайте похлопаем Господу за то, что он меняет наши имена. Amen. The world sees you one way, but God sees you another way. Мир на нас смотрит по одному, но Бог смотрит на нас другими глазами. Amen. Аминь. Amen. Well, I'm glad to be here. Мне очень приятно быть здесь. My lovely wife is watching right now. Моя любимая жена смотрит нас сейчас в онлайне. So I'm a little nervous. Поэтому я немножко нервируюсь. She's amazing. Она прекрасна. Nobody makes me nervous but her. А никто меня так не беспокоит, как And она. My two little daughters are watching me. И также две дочери смотрят сейчас. So hi to my daughters. Помахаем моим дочерям. Can you guys say hi? Можете, ребята, сказать hi? Okay. All right, well, let's get started. И давайте начнем. It took me a lot to get here, by the way. It took me a lot of energy to get to Ukraine. Мне нужно было очень много сил потратить, чтобы добраться в Украину. On Thursday, I got on an airplane from Switzerland. В четверг я сел на самолет с Швейцарии. I live in Switzerland. Я живу в Швейцарии. And I flew to Vienna, Austria. Я полетел в Австрию. And then I had a 7-hour layover. И там я был 7 часов. And then my plane was supposed to leave at 11 p.m. at 2300. И планировалось, что мой самолет будет отправляться в 11 часов вечера. 2300 got here and the plane hadn't left yet. The plane was still here. 11 часов настало, да? And then it was 2315. И уже было 23:15. 2330. Полдвенадцатого. And everybody's getting like really mad. И все были очень такие уже злые. And finally, over the loudspeaker. И уже, наконец, через громкоговоритель было сказано. They said, all of you going to Odessa. Все, кто направляется в Одессу. We are very sorry. Мы очень извиняемся. But we posted the wrong gate for you. Но мы написали неправильный терминал для вас. Your gate is not 18, it's 36. Ваш терминал не 18, а 36. And man, I've never seen Ukrainians run this fast in my life. И я никогда не видел настолько, как быстро могут украинцы Everybody бежать. Running full speed. Все бежали очень быстро. Ready to get out of Austria to get back to the promised land, Ukraine. Они бежали как будто в обещанную землю Украины. We all get on the airplane. Мы все завалили в самолет. And it's midnight. И это уже полночь. And we're all ready to go. И мы уже все готовы уходить. The airplane is packed with people. Самолет был наполнен людьми. And then they come on the loudspeaker. И там опять было сказано в громкоговоритель. So, we're sorry, but we have a problem.
сказано, там говорят, извините, но у нас есть проблема. Somebody has snuck on this airplane that should not be here. Кто-то есть в самолете тот, кто не должен в нем быть, лишний. Are you kidding me? Вы шутите? And then they said there is a Muhammad on this airplane. И говорят, что в самолете есть мусульманин. And everybody's like. Человек по имени Мухаммед. And they were going. They've watched too many American movies. И мы были очень удивлены, потому что мы смотрели много американских фильмов. So for the next 30 minutes they checked everybody's ticket. И поэтому следующие 30 минут проверяли каждого билета. And they said, okay, maybe you're going by a different name. И говорили, может быть, вы направляетесь под другим именем. Would you please come up here and just tell us, and we'll escort you off. There were policemen on the airplane. И может полицейские говорили, что мы можем вас просто провести из самолета. You're doing good, by the way. Pavel's a rock star. Он сказал, что я рок звезда. And so the policemen are there. И полицейский, который был там. And they're saying, "Would you please come up to the front?" И он говорит, вы можете выйти вперед. And then they get on the loudspeaker. И опять было сказано в громкоговоритель. Okay, we will call you up here. Хорошо, мы вас позовем. And I was like, "Come on." Я говорю, ну давай же. And they said, "Would Mr. Sean Brand please come up here to the front?" И там сказано, мистер Шон Бран, выйдите, пожалуйста, вперед. I was like, "That's me." И я говорю, это я. And everybody around me were like, "You're Muhammad?" И все вокруг меня говорили, ты Мухаммед? I said, "Do I look like a Muhammad?" Но я же не выгляжу как Мухаммед. Do I look like I snuck on this airplane? Выглядит так, похоже ли на то, что я по ошибке в самолете? And the police came over to me. И полицейские подошли ко мне. Started asking me all these questions. Начали задавать мне разные вопросы. Everybody around me thinking I'm the like bomber of this plane. И все вокруг вели себя так, как будто бомба на самолете. I said, "No, I just want to get to Ukraine to tell people about Jesus." А я говорю, нет, я просто хочу попасть в Украину, чтобы рассказать людям о Иисусе. Finally, they checked all the tickets and all the details. И они проверили все билеты и все детали. And they said, "Okay, you're good." И они говорят, все хорошо, ты нормальный, ты хороший. We can leave now. Теперь вы можете покидать, ну, отправляться. It was midnight. Это было полночь. But they told me in English that I'm good. Они мне сказали на английском, что я хорош, все нормально. Everybody that spoke Ukraine around me, Russian around me. Но все, которые были вокруг, они говорили на украинском. Had no idea what was happening. И я не знал, у меня не было ни одного понимания, что происходило. So the whole 2-hour flight. И во время вот этого двухчасового полета я слышал вот эти шептания людей, разговоры. Мухаммед, Мухаммед, Мухаммед. Every time I turn on my phone to read something. И каждый раз, когда я доставал свой телефон, чтобы что-то прочитать. This man who was like 65 or 70 sitting next to me. И рядом со мной сидел мужчина возраста 65-70 лет. I would turn on my Hillsong worship. Я включил Hillsong прославление на телефоне. Or my Bible. Или Библию читал. And he would go. И он смотрел. It's the Bible. Это просто Библия. Anyways, I made it. В любом случае, я сделал это. And I'm glad to be with you. И я приехал, я очень рад быть здесь. And we don't have a whole lot of time. У нас нет очень много времени. So I want to just teach you something today, okay? Я просто хочу вас чему-то научить сегодня. All right. Okay. Turn with me to 2 Corinthians chapter 13. Откройте 13 главу второго послания Коринфянам. 2 Corinthians 13. 13 глава послания Коринфянам, второго послания. While you're turning there, there's been this interesting study I've been doing on the side. Когда вы будете открывать, я вам расскажу одно такое наблюдение, которое я сделал. This study is called It's called ethnopsychology. И это наблюдение называется психология этнических групп или этносов. And it's the psychology of how different regions and people think. И это психология о том, как разные группы людей мыслят. As I was reading it, Ukraine came up. Когда я читал это. And do you want to hear the three things they said about Ukraine? Там, когда я читал об этом, там было написано про Украину, я прочитал три вещи. It said three unique traits about Ukraine that can't be said about any other country in the world. И есть три таких вещи, которые говорятся только о украинцах, о Украине, но и ни о ком другом. Do you want to hear what this book said? Хотите услышать, что говорит об этом эта книга? And then we'll get into the real book, the Bible.
И потом мы перейдем к Библии. But it said, first of all, Ukrainians. Но первое, что там сказано, что украинцы love to sing. Любят петь. They'll sing everywhere. Что они поют везде. They'll sing in the shower. Они поют в душе. At work. На работе. In the car. В машине. At parties. На вечеринках. Around tables. За столом. Last night I was eating at Pastor Val's house. Вчера вечером у нас был ужин у пастора Валентина. And all of a sudden he opens up his computer. И каждый раз, когда он открывал компьютер, and started playing some music. И когда компьютер был открыт, играла музыка. And I looked over, Tatiana just started singing. И, а Татьяна во все время пела. I thought, wow, this book is right. Да, я говорю, эта книга права. You guys love to sing. Вы, ребята, любите петь. This is a good thing. Это очень хорошая вещь. It's a good thing to sing. Это очень приятно видеть. It's at number two. И следующее, второе. Ukrainians are very hospitable. Украинцы, они очень гостеприимны. You love to host people. Вы любите принимать людей. And every time I've been here, you've been such amazing host to me. И каждый раз, когда я сюда приезжаю, вы очень гостеприимно ко мне относитесь. The third thing it said. И третья вещь, которая там была сказана. It said Ukrainian women are exceptional people. This is what it said. Там было сказано, что украинские женщины, они особенные женщины. Exceptional people. Особенные. This book said the men were always gone at war. Эта книга говорит, что мужчины, они всегда уходили на войну. And so the women had to take care of society. И поэтому женщины, они занимались социальными обществом. And as a result, the women of Ukraine по этой причине женщины Украины have learned to be reliable women. Научились быть влиятельными или and wise women. Влиятельными и мудрыми женщинами. And then it said they're great partners for their husband. И поэтому они стали очень такими сильными партнерами для мужчин. And all of you husbands can say amen. И все мужчины сказали аминь. Amen. Аминь. Ukraine is an amazing place. Украина — это прекрасная земля. A place that's loved by God. Земля, которая возлюблена, которую Бог любит. Amen. Аминь. Amen. Okay, so 2 Corinthians. Итак, 2 Коринфянам. Corinthians is an interesting place. Коринф — это очень интересное место. Not like Ukraine. Не такая, как Украина. Because Corinthians was a first of all, it was a pretty good sized city, about 500,000 people. И Коринф — это хороший город, порядка 5000 людей. In the Bible days. В библейские дни. And not only was it a large city, it was a sporting city. They love sports, athletics. И этот город был спортивный, потому что там любили спорт и атлетику. This is the reason why in 1 Corinthians Paul's talking about sports when he says, "Run your race with perseverance. Run. We have a goal to reach." И поэтому Павел, когда пишет в послании к Коринфянам, он обращается, что бежите на ристалище. Because the people like to run. Потому что люди любили бежать. But it was a very bad city. Но также это был очень плохой город. It was a prostitution city. Там было развито проституция. This is the reason why Paul talks to the Corinthians and he says our bodies are temples of the Holy Spirit. И поэтому Павел, когда обращается к Коринфянам, говорит, что тело — это храм Духа and Святого. And we're to live pure and holy. И оно должно быть чистым и святым. And Paul had poured his life out to the Corinthians. He had poured his heart out to the Corinthians. И Павел, он направляет своё сердце к Коринфянам. And all of a sudden, the Corinthians started questioning whether anything Paul was saying was right or wrong. И каждый раз Коринфяне, они задают вопросы Павлу: это правильно или это неправильно? They started wondering, man, do I even need to follow God? И они даже задавали вопрос: нужно ли мне следовать за Богом? And so Paul writes 2 Corinthians. Итак, Павел написал второе послание к Коринфянам. In some ways to defend himself. И что-то to defend himself, to take up for himself in defense. Для того, чтобы оправдать себя. But in another way to encourage the people. Но также, чтобы вдохновить людей. And he says this. И он говорит следующее. The last thing he writes in his letter. Последнее, что он написал в своем послании. He had poured his heart out to them. И он вложил в этом свое сердце к ним. It's known as the book of tears. Это, иными словами, это книга слез. And Paul says, Corinthians, if you hear anything, hear this. И Павел говорит: Коринфяне, если вы что-то услышали, услышите это. 2 Corinthians chapter 13, verse 14, he writes this. И в 13 главе 2 послания Коринфянам, в нашем 13 стихе написано.
He says, Corinthians, this is the last sentence of this book. И он говорит, Коринфянам, это последнее предложение в этом послании. And he tells the people this. И он говорит людям следующее. He says, Corinthians. Он говорит, Коринфяне. Let the love of the Father. И он говорит, пускай любовь Бога Отца. Let the grace of Jesus. Благодать Иисуса Христа. And let the communion with the Holy Spirit be with all of you. И общение Святого Духа будет со всеми вами. This is how he ends it. Это то, как нужно, как он завершает свое послание. First of all, the love of the Father. Во-первых, любовь Бога Отца. He's told the Corinthians, look, there is a Father who loves you. И он говорит коринфянам, есть отец, который любит вас. He's saying, I've been a father to you. Он говорит, что я был отцом вам. But there's a greater Father. Но есть больший отец. And you need to know him. И вам нужно познать его. Because he loves you so much. Потому что он вас очень сильно любит. I was just telling my daughters how much I love them. Так же, как я говорю своей дочери, что я ее очень сильно люблю. I love these girls. Я люблю моих девочек. But you have a Father in heaven who loves you exponentially more. Но у вас есть отец, который любит вас намного сильнее. Then he says, "Let the grace of Jesus." Также он говорит, что о благодати Иешуа Мессии. What an amazing Jesus we serve! Какому прекрасному Иешуа мы служим! Our Yeshua has come. Наш Иешуа, он уже пришел. He walked this earth. Он ходил по этой земле. He died on a cross. Он умер на кресте. He rose from the dead. Он воскрес из мертвых. And he gives all of us hope. И он дал каждому из нас надежду. It's amazing grace. Это прекрасная благодать. What Jesus did. То, что Иешуа сделал. My friend just wrote me from Nepal. My friend just wrote me an email from Nepal. Мой друг написал мне письмо. And he said, Sean, come to. Go ahead. Он написал письмо с Непала. He said, Sean, come to Mount Everest. Он мне пишет, Шон, приезжай на гору Эверест. It's the highest mountain in the world. Это самая высокая гора в мире. And I said, no, it's not. А я говорю, нет, это не так. Yeah, it is. Ну да, это. No, it's not. Ну да, это не так. The highest and greatest mountain in the world. Самая высокая гора в мире. Is the hill that Jesus climbed. Это та, на которой. And died on the cross. На которой Иешуа был и умер на кресте. And he did all of this for you and me. И он это сделал все для вас и меня. It's amazing grace. И это огромная, самая прекрасная благодать. But then he said, "Let the communion with the Holy Spirit now be with you." И дальше он говорит, что общение Святого Духа, чтобы оно было вместе с вами. You see, Jesus came from heaven to earth. И Иешуа, он пришел с небес на землю. To talk to man about God. Рассказать людям о Боге. Let me say this again. Давайте скажем еще раз. Jesus came from heaven to earth. Иешуа пришел с небес на землю. To talk to man about God. Рассказать человечеству о Боге. We hear him talked about as the Son of God. И мы называем Сын Божий. But when Jesus rose from the dead, he went to heaven. Но когда Иешуа воскрес из мертвых, он пошел на небеса. As the Son of Man. Как Сын человеческий. And right now. И сейчас. He's talking to God about man. Он рассказывает Богу о людях, о человеке. He's talking to the Father about us. Он рассказывает Отцу о нас. And so as a result, Paul said, и по этой причине Павел говорит, let the communion with the Holy Spirit be with you. Пускай общение Духа Святого будет вместе с нами. We need communion with the Holy Spirit. Нам нужно общение Духа Святого. So I want to teach you something. И поэтому я хочу вам что-то научить. In regards to the Holy Spirit. About the Holy Spirit. О Духе Святом. Some of my MJBI friends may have heard this. Может быть, студенты MJBI об этом помнят. Я учил об этом. Where's my MJBI guys? Raise your hand. Где мои студенты MJBI? You guys are awesome. Вы ребята прекрасные. Great to see you. Очень рад вас видеть. And Dan, great job leading worship. Даниил, ты сделал хорошую работу во время прославления. Let me show you a few things about the Holy Spirit. Разрешите я вам расскажу несколько вещей о Духе Святом. And then he's going to touch you. И они вас коснутся. Because he is with us in this room right now. Потому что сейчас он вместе с нами в этом зале. Like he's here. Он здесь. He is here. Он здесь. And he loves us. И он любит нас. So Paul says, have communion with him.
И Павел говорит, чтобы мы имели общение вместе с Ним. New Testament, в Новом Завете there are many symbols that represent the Holy Spirit. Есть очень много символов и образов, которые показывают нам, рассказывают о Духе Святом. These are symbols. Эти символы, they're not actually what the Holy Spirit is. Они не говорят, что им, чем, кем именно является Дух Святой. It's just an earthly symbol to help us understand what He means in our life today. Это просто символы, которые помогают нам понять, что Он значит в наших жизнях. And I want to show you some of these symbols this morning. И я хочу сегодня утром показать вам несколько символов. First one. Первый. Jesus said this. Иисус сказал следующее. Actually, John said this of Jesus. И вообще-то это Иоанн сказал о Иисусе. He said the Holy Spirit is like fire. И Иоанн сказал, что Дух Святой это как огонь. The first symbol I want you to see about the Holy Spirit in our lives. И первый символ, который я хотел бы, чтобы вы увидели в наших жизнях, is He's fire in us. То, что он огонь внутри нас. I recommend you writing this down. Я советую вам записывать это. I promise you're going to want this in the future. Я обещаю вам, что это вам понадобится в будущем. The Holy Spirit is fire to us. Дух Святой, он зажигает нас. We use fire to purify. Мы используем огонь, чтобы очищать. When water is polluted, you put it on fire, and that fire cleans the water. Когда нам нужно вскипятить воду, мы используем огонь, чтобы вода очистилась. The Holy Spirit cleans us. Дух Святой, Он очищает нас. You put iron in fire. Мы вкладываем или ложим железо в огонь. And because that iron has been in the fire, и по той причине, что железо было в огне, you can shape it to anything you want to make мы можем гнуть или формировать так, как нам это нужно. The fire of the Holy Spirit. Огонь Духа Святого allows God to shape us into what He wants to make us. Позволяет Богу формировать нас так, как Ему это нужно. Fire provides light for us. Огонь, он обеспечивает свет для нас. Right now, there's a bunch of guys trapped in a cave in Thailand. Прямо сейчас. In Thailand. Группа ребят в Таиланде. And in that dark, dark black cave. Которая находится глубоко в пещере. A fire shows them the way. И огонь им показывает путь. The Holy Spirit shows us. Дух Святой, Он показывает нам путь. We need the Holy Spirit in our lives. Нам нужен Дух Святой в наших жизнях. Because when we open the Word, поэтому мы открываем Слово. It's the Spirit of God who shows us things. И Дух Святой, Он нам показывает вещи. That to everyone else they just read over as just words. They just read as words. It's just a sentence. Как если мы без этого просто читаем Библию, то это просто слова, набор слов. Fire is used as an analogy for passion. Также огонь используется как аналогия для страсти. I've seen some preachers before preach. Я видел некоторых проповедников ранее. And they're like this. И они были как вот таким. Well, welcome to church. Добро пожаловать в церковь. Glad you're here. Рад вас видеть. Jesus loves you. Иисус вас любит. But when you have the fire of the Holy Spirit in you, но когда у нас есть огонь Духа Святого, He gives you passion. Он дает нам страсть. And He gives you zeal. Он дает нам рвение. This is what the fire of the Holy Spirit does in our lives. И это то, что огонь Духа Святого делает. And it's the reason why Paul told the Corinthians. И это то, что Дух Святой делает в нас, и то, что о чем говорит Павел в послании к Коринфянам. Have daily communion with Holy Spirit. Чтобы мы имели ежедневное общение с Духом Святым. Because we need that fire in our lives, amen. Потому что мы нуждаемся в этом огне Духа Святого. Аминь. Number two. Номер два. Jesus is casting out demons. Бог, Иисус, он изгонял демонов. These Pharisees and Sadducees come to Jesus. Фарисеи и саддукеи пришли однажды к Иисусу. And they tell Jesus, you only do this because you're demon possessed yourself. И они ему говорят, что ты имеешь власть изгонять бесов, потому что бес внутри тебя. This is in Luke chapter 11. И это об этом мы читаем в Луки 11 глава. And Jesus says no. И Иисус сказал нет. It is by the finger of God that I cast out these demons. И Иисус отвечает, что он делает это перстом Божьим. The Holy Spirit is like a finger in our life. Перст или как указатель, как палец Божий. We use our hands to our fingers to open doors and doorknobs and pull them down. И мы пальцы используем для того, чтобы открывать двери. Many of you are looking for what's next in your life.
И многие из вас сейчас ожидают и смотрят, что будет в будущем у вас. Through communion of the Holy Spirit. Но это происходит через общение Духа Святого. That he can supernaturally open doors for you. Когда он может сверхъестественно открыть для вас двери. That you can never open on your own. Которую вы бы никогда не открыли своими собственными силами. The Spirit is the fingers of God. Дух Святой — это как пальцы или перст Божий. The Bible said that God has used his finger to write his law on our hearts. Библия говорит, что Бог использовал пальцы, чтобы написать закон у нас на сердце. It's the Holy Spirit who writes his word on your heart. И Дух Святой, который пишет слово у вас на сердце. We use fingers to point. И мы также пальцы используем для того, чтобы указывать. The Holy Spirit. Дух Святой. Please hear this. Пожалуйста, услышьте это. The Holy Spirit always points to Jesus. Услышьте это. Дух Святой всегда указывает на Иешуа. He points to Jesus. Он ведет, показывает на Иешуа. We need him in our life. Мы нуждаемся в наших жизнях. Some of you are wondering where am I supposed to go? Каждый, может быть, кто-то из вас задает вопрос, куда мне нужно идти? And it's the finger of God saying, go that way. И перст Божий показывает, иди этим путем. Because that's the way the Spirit is moving, and that's the way God is going. Потому что по этому пути двигается Дух Божий. Amen. Аминь. Number three. Номер три. The Holy Spirit is represented as oil in the Bible. This is all throughout Old Testament, New Testament. В Новом Завете, в Ветхом или в Танахе, Дух Святой, он отображается с помощью елея. Oil is so important. Елей, он очень важен. Because oil anoints us. Потому что елей, он помазывает нас. Some of you may be new to the church. Может быть, кто-то из вас новый в церкви. And you say, what does that mean? И вы можете задать вопрос, что же это значит? When something was anointed, но когда что-то было помазано, it was set apart by God as something holy and и это, sacred. Это означало, что это будет отделено от, для Бога, и оно было, называлось святым. You may have done a lot of bad things in your life. Может быть, у вас были много плохих вещей в вашей жизни. Say, God can never use me. И вы можете сказать, что Бог никогда меня не может использовать. Maybe your whole life your parents always told you you were an accident. Может быть, всю вашу жизнь ваши родители говорили, что вы случайность. Maybe you're a guy and your parents named you a cheesy girl. Может быть, тот парень, которого родители назвали сырная девочка. But what the Holy Spirit does? Но то, что Дух Святой делает. As he says, I don't care what anyone said about you. И он говорит, что меня не беспокоит, что кто-то говорит о тебе. And I don't care what you've done in your past. И меня не беспокоит, что ты сделал в своем прошлом. And he sets you apart to use you for something amazing. И он отделяет вас для того, чтобы сделать что-то прекрасное. That's for every one of us in this room. И это касается каждого из нас в этом зале. Not just for the guest speaker that's up here. Не только для гостей проповедников, которые здесь. Holy Spirit's oil in our lives. Дух Святой, он помазывает наши жизни. The Holy Spirit. Дух Святой. Is not only the one who anoints us. Не только тот, кто помазывает. But oil also is put in the cars. Но также масло используется в машинах. When I was a teenager, когда я был подростком, I didn't understand the value of oil in a car. Я не понимал важность масла в машине. And I started driving my car one day, и когда я начал водить свою and машину, I could hear the engine going clack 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 clack. Я услышал, как двигатель начал работать. And ка-ка-ка-ка. It was like и что-то начало в нем хрустеть. And then one day my car just quit working. И однажды моя машина перестала работать. My dad was like, "Son, what is wrong with you?" И мой отец говорит, Шон, что с тобой не случилось, что неправильно? Why didn't you put oil in your car? Почему ты не добавлял масло в свою машину? Oil, Dad, what's this? Я говорю, отец, масло, что это такое? I'm from America, you know. Я с Америки. All we do is play video games. Все время мы играли в видеоигры. My dad said you need to put oil in your car. И отец говорит, ты должен добавлять масло в машину. We need the Holy Spirit's oil in us. Мы нуждаемся в этом масле, в елее Духа Святого в нас. Let me tell you something. Потому что дайте я вам, разрешите я вам скажу что-то. In this Christian journey that you're on, в нашей жизни, it's easy for your gears to start grinding. Очень легко, чтобы вот эти шестеренки в нашей жизни, они начали стучать. If you come to the church long enough, if you come to church long enough, if you come to the congregation long enough here, если вы не были давно в собрании. Когда вы достаточно долго ходите в собрание, то вот эти шестеренки начинают стучать.
Your gears will start grinding. Ваши шестеренки вот начнут стучать. But it's that Holy Spirit that. Но Дух Святой он их смазывает. It's gonna be okay. И он говорит, все будет хорошо. And you're able to keep going. И у вас есть возможность способность идти дальше, двигаться. I see so many Christians. Я видел очень много верующих. They get to this place. Когда они доходили до такого момента в своей жизни. And they say, I'm done. И он говорит, все, я сдаюсь. And like my car, they just stop. И как моя машина остановилась, я сел. And they just quit. They just quit. Они просто сдавались. You know the reason why? А вы знаете по какой причине? Because they haven't had the Holy Spirit's oil. Потому что у них не было елея Духа Святого. Holy Spirit's oil to all of us. Дух Святой, елей Духа Святого, он доступен каждому из нас. Number four. Номер четыре. When Jesus was baptized, когда Иешуа был крещен, he came out of the water, и он вышел из воды, and it says the Holy Spirit descended on him like a dove. И Писание говорит, что Дух Святой сошел на него в виде голубя. The Holy Spirit is like a dove in our life. Дух Святой, он как голубь в наших жизнях. Now again, the Holy Spirit is not a dove. Но еще раз, Дух Святой это не голубь. He's like a dove. Он как голубь. A dove is a symbol of peace in the whole world. Голубь это символ мира во всем мире. Some of you come in the room today. Кто-то из вас пришел сегодня в это помещение? With a lot of turmoil in your heart. С беспокойством в вашем сердце. It's the Holy Spirit who gives you peace. Но Дух Святой дает вам мир. He gives you peace. Он дает вам мир. The Holy Spirit's a sign of purity. Дух Святой образ чистоты. You say, man, I've tried to live the Christian life, but I just can't do it. Вы можете сказать, я стараюсь жить христианской жизнью, но у меня не получается так. Good news. Есть хорошая новость. Paul said the same thing. Павел говорил ту же самую вещь. He says, the things I want to do, I don't do. Что я делаю то, что не хочу делать. And then the things I don't want to do, I do. Но то, что я не хочу, я делаю. And he's like pulling his hair out like me. И он возложил, наверное, так руку, как he я. Said, who can help me? Кто может мне помочь? And he said, thank God that we have a God that helps us. И он говорит, слава Господу, что у нас есть Бог, который может нам помочь. It's the Holy Spirit who lets us live a pure life and helps us live a pure life. И Дух Святой, который помогает нам жить чистой жизнью. In the ark, in the Old Testament, the Noah's ark. Во времена Ветхого Завета. It was a dove who brought the good news back to Noah. Голубь приносил хорошую новость. We have. Ной принес хорошую новость Ною. Hey, listen, church. Церковь, услышьте, община, услышьте. We have an amazing message the world needs to hear. У нас есть очень прекрасная новость, в которой мир нуждается. We have good news. У нас есть хорошее послание. Turn on the TV and all you hear is bad news. Выключите телевизор и все то, откуда вы слышите плохие новости. If you go to the doctor, most of the time it's always bad news. И каждый раз, когда мы идем к доктору, то почти всегда мы слышим плохие новости. And every time you go to a mechanic shop, it's always bad news. И каждый раз, когда мы идем к механику, то также мы слышим не очень хорошие новости. You go in to get your tire changed, and they say you just need to buy a whole new car from us. И они вам в конце концов говорят, вам нужно покупать новую машину у нас. But we have good news. Но у нас есть хорошее послание. And whenever we speak this good news, и каждый раз, когда мы проговариваем это послание, it's the Holy Spirit who takes our mere words, и Дух Святой берет эти слова. And he carries it to the ears of those who hear it. И он проводит, несет эти слова к ушам людей, которые нуждаются, чтобы их услышать. And he puts it in their heart. И вкладывает эти слова в их сердца. We need the Holy Spirit to bring the good news. Нам нужен Дух Святой, чтобы доносить послание. Number five. И номер пять. Jesus says in John chapter 7. Иешуа сказал в Иоанна 7 главе. He said, "I want to give you living water." Он говорит, я хочу вам дать воду живую. The Holy Spirit's water to us. Дух Святой, он это вода для нас. A few months ago, I went on a 21-day water fast. Несколько месяцев назад у меня был 21-дневный пост от воды. Only water. Только на воде, только вода. The first day. Первый день. I was walking around my house like this. Я ходил вокруг по своему дому подобным образом. I'm the holy one here in the home. Я святой в этом доме. The second day. На следующий день, на второй день. Doing good, baby. Все хорошо. The third day. На третий день. Oh,
oh, I'm gonna die. Я умираю. And my wife said, get up. Но моя жена говорит, вставай. Drink some water. Выпей воды. Stop crying. Перестань плакать. Either be a man of God or not. Будь мужчиной Божьим. Faster, go eat pizza. Побыстрее, иди покушай пиццу. She's really a great wife. I love you, baby. Моя жена очень прекрасная. Я люблю тебя. But I learned something very valuable. Но я изучил кое-что очень важное, ценное. When you're going 21 days, когда прошел 21 день, you can make it without food. Вы можете это его сделать без еды. But man, you need water. Но не без воды. And you need a lot of it. И вам нужно ее очень много. We need water to live. Нам нужна вода, чтобы жить. And spiritually, we need the Holy Spirit as water in our lives to live out the Christian life. И духовно мы также нуждаемся в Духе Святом, чтобы жить нашу жизнь как верующие. Some of you want to go home later today and take a bath in water. Кто-то из вас пойдет сегодня домой и примет ванну воды. It's relaxing. И что она делает? Она помогает нам отдохнуть. The Holy Spirit's not only necessary in our lives to live. Дух Святой, Писание говорит, что Дух Святой необходим нам, чтобы жить. But to relax. Но также, чтобы и успокаиваться, отдыхать. And just. И просто выдохнуть. Everything's gonna be okay. И что все будет хорошо. Jesus said, not only is he water, but he is also water like a river. Иисус говорит, что Дух Святой как вода, но также как и река. He flows out of every one of us. Он течет в каждом из нас. We take the presence of God everywhere we go. Мы берем присутствие Божье в каждое место, куда мы бы ни шли. And he uses us by flowing through us. И он использует нас тем, что он через нас течет. In just a moment. В один момент. We're going to pray for each other. Мы помолимся друг за друга. And the Holy Spirit's going to flow through you. И Дух Святой он потечёт через вас. To bring healing in this room. Чтобы принести исцеление в этот зал. Because he's here. Потому что он здесь. Guys, he's here. Бог здесь. And we can have communion with him. И мы можем иметь общение с ним. The Holy Spirit is rain. Дух Святой это дождь. He's rain. Он как дождь. We need rain on this earth so that there's fruit. Мы нуждаемся в дожде, чтобы был урожай. None of us here can have spiritual fruit without the rain of the Holy Spirit in our lives. Никто из нас не может принести плод в нашей духовной жизни без Духа Святого. Number 8. Номер 8. Holy Spirit's wine. Дух Святой как вино. Paul told the people in Ephesus. Павел пишет в послании Ефесянам. He said, "Don't be drunk with wine, but be filled with the Spirit." И он пишет: не упивайтесь вином, но исполняйтесь Духом Святым. Be filled. Wine makes us happy. Потому что почему? Потому что вино делает нас веселыми, счастливыми. Wine, if you have too much of it. Но если мы выпьем достаточно много вина. It makes you really bold. Оно делает нас очень мужественными. Смелыми. I've seen some guys. Я видел некоторых ребят, who are like 1 meter tall. Которые были где-то 1 метра роста. And they've had just a little bit too much wine. И они, может быть, выпили немножко вина. And a guy who's 3 meters tall walks in the room. И когда заходил трехметровый парень в зал. And this little 1 meter tall guy says, "Bring it." И этот метровый парень подходил к нему так. They're ready to fight. И они бы начинались биться. Little 1 meter guy. И вот этот парень метрового роста. Because the wine. Почему? Потому что он выпил вино. How did David have the boldness to fight Goliath? Откуда было у Давида вот эта мужественность, смелость биться с Голиафом? The Spirit of God in him. Потому что Дух Божий был в нем. You know what? Знаете что? God has called all of us to face giants. Бог призвал нас, чтобы мы встречались или побеждали гигантов. The only way we can take them down. И только единственный путь, как мы можем это сделать. And the only way we can have boldness to fight these giants. И что, путь, когда мы получим вот эту смелость и мужественность. Is through the Holy Spirit in our lives. Это только через Дух Святой в нашей жизни. The Holy Spirit is number 9. I have 2 more, but the Holy Spirit is like wind. И девятое, еще у нас еще 2 пункта, что Дух Святой как ветер. He's like wind to us. Он как ветер. When you're hot. Когда нам жарко. The wind feels so good. А ветер он очень приятный. I don't know why this is on Val. It should be on me. Он не должен быть только на Валентина, но и на меня. Feels so good. Чувствуется очень прекрасно. We need wind. Мы нуждаемся в ветре. Sometimes our spiritual life gets really stale.
Очень часто наша духовная жизнь, она как бы застревает или застаивается. It's the wind of the Spirit. И это ветер духа. Who refreshes us? Который обновляет нас. We need His wind. Мы нуждаемся в этом ветре. Not only does the Bible say that He's wind, it makes a specific point to say that He's not just air. Когда Библия говорит о ветре, это также нужно обратить, что это не просто воздух. Because wind is always moving. Потому что ветер, он постоянно двигается. Wind is always, it's always continuous. Он постоянно продолжается. The Holy Spirit's moving in this room. Дух Святой, он двигается в этом зале. The Bible says before the world was formed, the Spirit hovered over the earth. Библия говорит, что перед тем, как мир был создан, сотворен, Дух Божий, он носился над водою. Holy Spirit's always moving. Дух Святой, он постоянно двигается. Just waiting for the word to go out so He can act. So He can move. Когда мы говорим слова, тогда Дух Божий, он двигается. Wind is everywhere. Дух Божий, ветер, он везде. And as I said earlier, that wind is here. И как я ранее сказал, этот ветер здесь. The Holy Spirit is here. Дух Святой, он на этом месте. Because He loves you. Потому что он любит вас. He loves you. Он любит вас. Finally. И напоследок. And there's many more symbols, but this is my last one. Есть еще много символов, но это будет последний. The Bible says that when Jesus, when Mary was impregnated by the Spirit, that the Spirit came over her like a cloud. И Писание говорит, когда Мириам была беременна, то Дух Божий, он пришел в виде облака. This is Luke chapter 1, verse 35. Это первая глава Луки с 1 по 4 стих. In the Bible, в Библии. The cloud always represented the presence of God. Облако, оно всегда отождествляется с присутствием Божьим. It was His Shekinah glory. Это Шехина славы. Whenever it uses the word cloud in Luke, и каждый раз, и когда используется это слово «облако» в послании Луки, it was actually the exact same word in Exodus chapter 40. И это точно то же самое слово, которое используется в Деяниях. How the Holy Spirit would come over the most holy place. Когда Дух Божий, он сходил на святое место. And God and His presence was there. И Божье присутствие было на этом месте. And so Paul writes to Corinthians. Итак, Павел пишет Коринфянам. And he says, Corinthians. И он говорит, Коринфяне. You may not like me. Вы, может быть, не такие, как я. Even though I pour myself out to you. Даже если я отдам себя к вам. And right now you may be struggling in your mind and in your heart. И может быть, вы прямо сейчас терпите страдания в своих телах. But the last thing I want to leave you is this. Но последнее, что я хочу вам оставить. There's a Father who loves you. Есть отец, который любит вас. There's a Jesus who died on the cross, whose grace is amazing. Есть Иисус, который умер за вас и воскрес. He has amazing grace. Есть благодать, огромная благодать. And then Paul says this, which you don't hear much in the modern world. И Павел дальше говорит следующее. Let the communion of the Holy Spirit be with you daily. И пускай общение Духа Святого будет с вами ежедневно. We need Holy Spirit in our lives. Мы нуждаемся в Духе Святом в наших жизнях. He's fire to us. Он зажигает нас. He's a finger. Он указывает. He's like oil. Он как елей. He's like a dove. Он как голубь. He's like water. Он как вода. He's like a river. Он как река. He's like rain. Он как дождь. He's like wine. Он как вино. He's like wind. Он как ветер. And He's like a cloud. И также Он как облако. Can we stand up? Давайте пристанем. I want to do something. Я хочу, чтобы мы сделали кое-что. Have just a few minutes. Это займет несколько минут. Because the Holy Spirit's here. Потому что Дух Святой, Он на этом месте. He's here. Он здесь. So Holy Spirit, we welcome you. Дух Святой, мы приглашаем тебя на это место. We welcome you. Мы любим общаться с тобою. Thank you for being here with us. Благодарим тебя за то, что ты с нами. Thank you for your presence in this room. Благодарим за твое присутствие в этом зале. Thank you. Благодарим тебя. That we can have communion with you. За то, что мы имеем общение с тобой. And that you point us in the world to Jesus. Мы благодарим, что твое слово указывает на Иешуа. Some of you here need healing in your body. Кто-то из вас нуждается в исцелении в вашем теле. If you need healing, just raise your hand. Like you genuinely need healing. Если вы нуждаетесь в исцелении, просто поднимите руки.
Raise your hand. Поднимите руки. Okay, this is what we're going to do. Потому что мы сделаем сейчас? If you do not have your hand raised, если вы не подняли свои руки, I want you to put your hand on someone beside you or around you who does have their hand raised. Если вы не подняли свои руки, я прошу вас, чтобы вы возложили руки на тех, кто поднял и стоит рядом с вами. But now look, don't pray for them yet. Но подождите, не молитесь за них. Just put your hand on them. Просто возложите на людей руки свои. I said earlier, the Spirit is like a river. Я ранее сказал, что Дух Святой, Он как река. He's like a river. Он как река. And He flows through us. И Он течет через нас. For you who don't have your hands raised, the Spirit will flow through you. И тот, кто не поднял руку, Дух Святой течет через вас. And bring healing to those around you. И приносит исцеление тем, кто вокруг вас. Because God loves Odessa. Бог любит Одессу. God loves the people of Odessa. Бог любит одесситов, людей в Одессе. If you have your hands raised, те, кто подняли руки, I want you to think about what your pain is between 1 and 10. Я хочу, чтобы вы оценили уровень своей боли от 1 до 10. Simply just like what would happen if you went to the doctor. То же самое, если бы вы сейчас бы пришли к доктору. Is it a 5? Is it a 7? Is it an 8? Боль уровня 5, 8 или 6. After you got that number, и когда вы будете иметь вот это число, I want you just to start saying, God, thank you for being here. Я хочу, чтобы вы просто начали благодарить Бога за то, что вы сейчас находитесь на этом месте. For the rest of us, put your hands on those who have their hands raised. И для тех, кто возложил руки на нуждающихся в исцелении. And for the next 20 seconds, let's pray for them and speak to their bodies. Начните молиться к ним и проговаривать в их тела. All right. 1, 2, 3. Just start praying for those with their hands raised. 1, 2, 3. Начинаем молиться за тех, кто нуждается в исцелении. Jesus, we speak to everybody in this room. Иешуа, мы проговариваем каждому, кто находится в этом зале. Holy Spirit, we pray your touch. Дух Святой, мы просим, чтобы ты прикоснулся. Holy Spirit, we pray your healing. Дух Святой, мы молимся о твоем исцелении. Congregation, I want you to pray. Община, я хочу, чтобы вы начали молиться. It's the Holy Spirit working through you like a river. Дух Святой, Он сейчас работает через вас, как река. We speak to the bodies in this place. И мы проговариваем к телам, которые нуждаются в исцелении. We command every cancer to be gone. Мы приказываем всякому раку, чтобы он ушел. We command every headache to be gone. Мы провозглашаем, чтобы всякая головная боль ушла. Every kidney and liver problem be gone. Все проблемы с печенью, чтобы ушли. Problem with your left ankle be gone. Проблемы с вашей левой ногой, левой пяткой ушли. Bodies be healed. Бог говорит, чтобы ты был исцелен. In the name of Jesus. Во имя Иешуа. We thank you, Holy Spirit. Мы благодарим тебя, Дух Святой. That you're here. Что ты здесь. In the name of Jesus. Во имя Иешуа. If you felt Jesus, the Holy Spirit touching you, just raise your hand really high. Если вы почувствовали, что Дух Святой прикоснулся к вам, поднимите ваши руки. Just raise it really high if you feel the Holy Spirit's touch. Просто поднимите очень высоко руки. We said He's like fire. Мы говорили, что Он как огонь. You may feel heat coming over you right now. Вы можете возогревать Его прямо сейчас. If you feel Him touching you, raise your hand really high. Если вы почувствовали, что Он вас прикоснулся, поднимите свои Just руки as очень a testimony. Высоко. Просто в виде провозглашения, вроде в виде свидетельства. Holy Spirit is here. Дух Святой на этом месте. Not about a guest speaker. It's not about a guest speaker. Это не то, о чем говорит проповедник. It's about a loving father. Речь идет о любящем отце. Who touches you through his spirit. Который прикасается к вам в духе. Amen. Аминь. 2018 год — это год веры. Год поста, молитвы и поклонения.